Всем доброго дня, друзья! Как я не раз говорил в своих выпусках, модельный ряд мотоциклов, продаваемый у себя на родине, заметно отличается от того, что продается в других странах. Больше всего своих мотоциклистов обделяет Япония. Сегодня я начну рубрику, где вы узнаете все японские мотоциклы, которые по каким-то причинам, в основном это, конечно же, несоответствие экологическим нормам, не продаются в самой Японии, а идут на экспорт. Начать я хочу с вопиющей несправедливости для японцев. Это невозможность купить у себя дома мега-монстра Kawasaki Ninja H2R. Видимо, государство решило позаботиться о численности своего населения, а не проводить чистку. Поэтому у них в доступе только Sport-Tourist H2SX. Зато самый технологичный спортбайк компании продается во многих других странах. Например, в США за него просят $58 100. Это по нынешнему курсу 5 200 000 рублей. У нас он, наверное, будет стоить все 10. За эти сумасшедшие деньги вы получаете эксклюзивную для мотоциклов мощность в 326 лошадиных сил и 165 ньютон-метров крутящего момента, которую выдает рядная 998-кубовая четверка с центробежным нагнетателем. При сниженной массе в 216 кг от 0 до сотни H2R телепортируется за 2,5 секунды. Максимальная скорость достигает 400 км в час. Но прежде чем продолжить, хочу вам сообщить, что 1 июня Rolling Moto приглашает всех желающих на большой тест-драйв популярных моделей мотоциклов и скутеров от таких брендов, как Циклон, Гроза и Зонтес, объемом от 125 и до 800 кубических сантиметров. Заезды будут производиться с 10 утра и до 6 вечера на специально подготовленной асфальтовой трассе, как для опытных райдеров, так и для новичков. Так что у вас есть возможность познакомиться с каждой моделью. Также в программе будут мероприятия с призами и подарками, фудкорт, зажигательная музыка и фотозона для ваших ярких фотографий. Вход и парковка бесплатные. Приходите всей семьей. Восторг, заряд адреналина и море эмоций гарантированы. Для участия в тест-драйве важно при себе иметь оригинал паспорта, наличие прав категории А, для посетителей с 16 лет А1 и присутствие родителей. Наличие собственной экипировки приветствуется. В выбранное время при онлайн-регистрации вы сможете протестировать не более 3 единиц техники, больше только в порядке живой очереди. Просьба приезжать заблаговременно. Место встречи в Центре технических видов спорта Москва по адресу метро Печатники или метро Марьино, проектируемый проезд 4386. Вся дополнительная информация по ссылкам в описании. Далее идет легендарный тур эндуро Yamaha 1200 Super Tenere, который продается только в США по цене в $16 300. Это сейчас 1 460 000 рублей. Мотоцикл имеет рядный двухцилиндровый двигатель жидкостного охлаждения объемом 1199 кубических сантиметров. Он настроен на мощную тягу с самых низов и выдает 112 лошадиных сил и 117 ньютон-метров крутящего момента. Разгон от 0 до сотни около 4 секунд. Максимальная скорость 220 км в час. Средний заявленный расход топлива 5,5 литров на 100 км. Бак вмещает 23 литра. Сниженная масса составляет 261 кг. Хода подвесок 190 мм спереди и сзади. Клиренс 205 мм. Высота по седлу регулируется от 845 до 870 мм. Suzuki DRZ400S очень успешно продается в США за $7200, это 650 000 рублей. Эндуро оснащается 398-кубовым одноцилиндровым двигателем жидкостного охлаждения, который выдает 40 лошадиных сил и 39 ньютон-метров крутящего момента. Разгон от 0 до сотни 5,5 секунд, максимальная скорость 150 км в час. Снаряженная масса мотоцикла 144 кг. Бак вмещает 10 литров топлива. Именно эта модель легла в основу всем известного мотарда DRZ400SM, который стоит чуть подороже – $7900 или 710 000 рублей.
Непонятно по какой причине, но японцам недоступен шедевр от Honda, заводской кастом Honda VT1300 CX Fury, хотя в Японии этот мотоцикл, спасибо импортерам, часто встречается на дорогах. Honda Fury изначально ориентировался на гигантский рынок США, где сегодня продается по цене в 11,5 тысяч долларов или 1 миллион 30 тысяч рублей. Двигатель здесь V-Twin объемом 1312 кубических сантиметров жидкостного охлаждения. Максимальная мощность составляет 75 лошадиных сил и 107 ньютон-метров крутящего момента. При сниженной массе в 300 кг от 0 до сотни Fury разгоняется около 6 секунд. Максимальная скорость 160 км в час. Средний заявленный расход топлива 5,5 литров на 100 км. Ну и бак здесь в угоду дизайна весьма скромный, 12,8 литра. Kawasaki Vulcan S, очень популярный во всем мире круизер в США, стоит 7350 долларов, это 660 тысяч рублей, а в Японии из круизеров доступен только дохленький Eliminator 400. Стильный Vulcan S оснащается 649-кубовой рядной двойкой, которая выдает 61 лошадиную силу. При сниженной массе в 229 кг от 0 до сотни мотоцикл разгоняется за 4,2 секунды. Максимальная скорость 190 км в час. Средний заявленный расход топлива 4,5 литра на 100 км. Бак вмещает всего 14 литров. Yamaha TW200. Этот легендарный внедорожный старичок продается только в США и Канаде, где нет жестких ограничений по выбросам. Там за него просят сейчас 5000 долларов, это 450 тысяч рублей. Сердцем вседорожника является одноцилиндровый двигатель воздушного охлаждения, объем которого составляет 196 кубических сантиметров. Он выдает 16 лошадиных сил и 15 ньютон-метров крутящего момента. За питание отвечает 28-мм карбюратор Mikuni. При баке емкостью 7 литров официально заявленный расход топлива составляет 3 литра на 100 км. Максимальная скорость 120 км в час. Снаряженная масса 128 кг. Компания Suzuki у себя дома практически полностью прекратила продажу своей знаменитой спортивной линейки. Последним пока остается доступен только знаменитый злобный литр Suzuki GSX R1000. Однако это продлится совсем недолго, так как он уже снят с производства. Но это не мешает производить его для рынка США, где он довольно популярен. Там за него просят 16 400 долларов, это 1 миллион 470 тысяч рублей. Здесь рядная 999-кубовая четверка выдает 201 лошадиную силу и 117 ньютон-метров крутящего момента. От 0 до сотни спортбайк разгоняется за 2,9 секунды. Максимальная скорость ограничена электроникой на отметке в 299 км в час. Снаряженная масса мотоцикла 202 кг. Бак вмещает 16 литров топлива.
Mazda XR650L. Это старенькая модель эндуро, производится с 93 года и продается практически без изменения до сих пор, но естественно только в Северной Америке, где за нее просят $7000. Это 630 тысяч рублей. Одноцилиндровый 644-кубовый двигатель выдает 41 лошадиную силу и 51 ньютон-метр крутящего момента. Снаряженная масса мотоцикла 157 кг, максимальная скорость 160 км в час. Средний заявленный расход топлива 5 литров на 100 км. Бак вмещает 10,5 литров топлива. Высота по седлу 950 мм. Хода подвесок 295 мм спереди и 280 мм сзади. Kawasaki KLR 650. Эта универсальная и утилитарная модель продается только в США по минимальной цене в $6900. Это 620 тысяч рублей. Мотоцикл оснащается инжектором 652-кубовым одноцилиндровым двигателем, который выдает 34 лошадиные силы и 53 ньютон-метра крутящего момента. В снаряженном состоянии в зависимости от версии мотоцикл весит от 209 и до 214 кг. Средний заявленный расход топлива 4,9 литра на 100 км. Стандартные хода подвесок 200 мм спереди и 185 мм сзади. Бак вмещает 23 литра. Ну и заканчивает сегодняшнюю первую часть Yamaha XT250. Этот легкий эндурик новым продается только в США по цене в $5400. Это 485 тысяч рублей. Он оснащается одноцилиндровым 249-кубовым двигателем воздушного охлаждения, который получил инжектор в Японии в 2008 году, а в США и вовсе в 2013. Он выдает 19 лошадиных сил и 20 ньютон-метров крутящего момента. Снаряженная масса 133 кг. Бак вмещает 10 литров топлива. Максимальная скорость 120 км в час.